дать. 성령의 충만함으로 이 자리에 함께해 주옵소서. Прибудь на этом месте силой Святого Духа. 예수 그리스도의 언약이 깨달아지는 귀한 자리가 되게 하옵소서. Благослови, чтобы это было время, когда мы познали истинный завет о том, что Иисус есть Христос. 이 예배 통하여 모든 영광 받아 주옵소서. И прими всю славу и величие через это богослужение. 하나님께 예물 드립니다. Мы приносим все наши приношения. 기뻐 받아 주시며 세계복음화 위하여 사용해 주옵소서. Прими их с радостью и используй на всемирное проповедование и миссионерство. 예문 드린 모든 성도님들을 기억하여 주사 하늘에 넘치는 복으로 채워 주옵소서. Благослови каждую руку, дающую всяким небесным благословением. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 오늘 성경 마태복음 16장 16절 한 절만 같이 보시겠습니다. Рассмотрим Евангелие от Матфея, 16 глава, 16 стих. Это Новый Завет. 마태복음 16장 16절 한 절만 같이 보시겠습니다. Евангелие от Матфея, 16 глава, 16 стих. Это Новый Завет. 네, 마태복음 16장 16절입니다. 우리 한 목소리로 함께 볼까요? Все вместе прочитаем. 시작. 시몬 베드로가 대답하여 이르되 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시니이다. 아멘. 지난번에 현장에 나갔다가 한 남자분을 만났어요. Пастор пошел на проповедование на той неделе и встретил одного мужчину. 그분이 저한테 그러시더라고요. 자기는 천주교를 믿는다. 이렇게 И он 말했어요. сказал, что он верит католикам. 그래서 천주교도 사실은 하나님, 예수님 믿는다라고 말하지 않습니까? И в католическом течении тоже говорят, что верят в Иисуса, в Бога. 그래서 제가 그분에게 이렇게 И 물어봤어요. я у него спросил, 구원 받으셨어요? а вы получили спасение? 그랬더니 그분이 이렇게 А он 대답하시더라고요. ответил, 그거를 어떻게 내가 알아요? как же я могу это знать? 나중에 죽어봐야 알지. Я узнаю это после того, как умру. 또 두 번째 질문을 했어요. И потом я у него спросил второй вопрос. 그리스도라는 말의 의미를 아십니까? Вы знаете, что значит слово «Христос»? Смысл. 오늘 이 자리에 우리 오신 귀한 성도님들 질문 한번 해보겠습니다. 그리스도라는 말의 의미를 아십니까? Я хочу также у вас спросить, вы знаете, что означает слово «Христос»? 그때 그분이 대답하시더라고요. И он ответил, 자기는 배워본 적이 없대요, 그거를. я никогда не учился этому. 그런데 우리는 하나님 믿어요, 예수님 믿어요 이렇게 말하잖아요. Но верующий говорит, да, что верит в Бога, в Иисуса. 근데 예수를 말할 때 우리가 보통 뒤에다가 예수님 이름 뒤에다가 이렇게 그리스도라고 붙이지 않습니까? Мы же говорим, что Иисус Христос. 근데 예수를 믿는다고 말하면서 이 그리스도가 뭔지 모르는 거예요, 사람들이. Но люди говорят, что верят в Иисуса, но не знают смысл слова «Христос». 그렇다면 우리는 과연 예수님을 알고 있다라고 말할 수 있을까요? И я хочу спросить, на самом ли деле мы можем сказать, что знаем Иисуса? 사실 예수라는 이름은 교회 안 다니는 불신자들도 다 압니다. В реальности о том, что Иисус – это имя, знают даже неверующие люди, которые не ходят в церковь. 교회 다니는 사람이든 안 다니는 사람이든 예수라는 이름은 누구나 다 알아요. В этом мире, верующие или неверующие, все знают о том, что Иисус – это имя. 근데 적어도 교회 다니는 사람이라면 이 그리스도가 뭔지는 알아야 될 거 아니에요. Но если человек верующий, он должен знать, что значит смысл Христос. 오늘 읽은 성경 본문에는 시몬 베드로라는 사람이 이렇게 말해요. Сегодня в Евангелии от Матфея Симон Петр, он сказал, 주님은 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. «Ты Христос, Сын Бога Живого». 그러니까 베드로는 그리스도가 무슨 의미인지를 알고 있었다는 거죠. Это значит, что Петр, он знал, что означает слово «Христос», смысл. 그래서 예수님을 믿는 우리가 그리스도를 바로 이해하는 것은 너무 중요한 것입니다. Очень важно нам, верующим, знать, что значит слово «Христос». 오늘 우리 예배에 새로운 친구들이 있어요. Сегодня к нам пришли новые люди на служение. 정확한 복음이 무엇인지
잘 들어보시기 바랍니다. Я желаю, чтобы хорошо узнали и услышали, что такое есть благая весть. 예수 믿어야 될 이유를 바로 깨닫는 것이 정말 중요해요. Очень важно знать причину, для чего нужно верить в Иисуса. 그냥 교회나 한번 가봐야 되겠다, 예배나 한번 드려봐야 되겠다, 그거 아닙니다. Это не означает, что человек должен, ну да, пойду один раз в церковь, ну да, схожу на служение. 그래서 오늘 제가 전하는 복음 말씀을 잘 들으시고 내가 예수 믿어야 될 이유를 발견하는 귀한 날 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы сегодня услышали благую весть и приняли в сердце Иисуса Христа. 성경은요, 하나님께서 사람을 창조하셨다라고 말씀하세요. Библия говорит, что Бог сотворил человека. 그런데 창세기 1장 27절에 보니까 사람을 하나님의 형상대로 만드셨다 이렇게 돼 В Бытие 있습니다. 1.27 говорится, что человек сотворен по образу и подобию Божьему. 그래서 사람은요, 다른 그 어떤 피조물과도 다르게 영적 존재로 지어집니다. Человек сотворен как духовное творение, этим он отличается от всего одушевленного и неодушевленного. 영적 존재로서의 특징이 뭐냐면 영적인 행위를 한다는 거예요. Что значит, что человек есть духовное творение? Только человек способен совершать духовные поступки. 여러분들 강아지, 고양이, 소 이런 동물들이 예배 드리는 거 본 적 있으세요? Вы когда-нибудь видели, чтобы собаки, кошечки, коровы приносили богослужение Богу? 이 땅에 그 어떤 동물도 예배하지 않아요. Никто из животных не совершает вот этого духовного действия. 근데 사람은 하나님께 예배합니다. Но только человек совершает духовное действие, это богослужение. 왜냐하면 사람을 하나님이 영적 존재로 지으셨기 때문에. Потому что только человек сотворен духовным творением. 그러면 하나님이 사람을 영적 존재로 지으신 이유가 무엇일까요? Тогда в чем причина, что Бог сотворил человека особо как духовное творение? 답은 하나님이 영이시기 때문에 그렇습니다. Ответ один, потому что Бог есть Дух. 하나님은 만질 수 없고 눈으로 볼 수 없어요. Мы не можем Бога ни пощупать, ни увидеть плотским взглядом. 왜냐하면 하나님은 영으로 존재하시기 때문에. Почему? Потому что Бог есть Дух. 그래서 하나님, 영이신 하나님을 알도록 우리를 영적 존재로 지으신 거예요. Именно поэтому Бог сотворил человека как духовное творение, для того, чтобы мы знали Бога, который есть Дух, 하나님과 함께하고 чтобы пребывать вместе с Богом. 그 속에서 행복한 존재로 우리를 만드신 겁니다. И Бог сотворил нас счастливым существом на этой земле. 하나님이 영이시기 때문에 우리가 영적 존재가 아니고선 하나님 알 수가 없어요. Бог есть Дух. Если человек был бы сотворен иначе, он бы не знал Бога. 그래서 여러분들을 하나님이 영적 존재로 만드신 겁니다. Поэтому Бог сотворил нас всех как духовное творение. 근데 여러분 이게 되게 중요한 이유가 있어요. Но, знаете, в этом есть очень важная причина. 사람은 몸을 가졌기 때문에 밥도 먹어야 되고 잠도 자야 돼요. Человек имеет плоть, ему нужен и сон, ему нужна и пища. 일도 해야 되고 돈도 벌어야 돼요. Нужно и работать, и зарабатывать денег. 여러분도 공부 열심히 하고 있잖아요. 그렇죠? Вы, вот, школьники, усердно учитесь. 왜 성공해야 되니까, 돈 벌어야 되니까. Почему? Потому что вам нужно иметь успех в этом миру, вам нужно зарабатывать деньги. 또 사람은 마음을 가졌기 때문에 사랑도 하고 싶어 하고 행복해지고 싶어 합니다. У человека есть еще душа, и ему хочется, чтобы его любили, чтобы он был счастливым, проявлять вот такие чувства. 그것처럼 사람은 영혼을 가진 영적 존재가 맞다면 하나님이 주시는 영적인 축복을 누려야 된다는 거예요. Подобно этому, человек сотворен по образу и подобию Божьему, значит, он должен получать и вот эти духовные благословения. 근데 사람들은 그것을 굉장히 간과합니다. Но люди этим пренебрегают. 근데 절대로 간과해서는 안 되는 이유가 있어요. Но есть причина, почему нельзя этим пренебрегать. 사람이 아까 말씀드린 것처럼 육신이 있고 마음이 있고 영혼이 있다라고 말씀드렸잖아요. И я до этого сказала, что человек состоит из духа, души и плоти. 근데 사람이 육신이 병들어 버리면은요, 마음도 병들어요.
Если же человек болеет физически, потом это передается на душевную болезнь. 또 마음이 병들잖아요. 육신에도 병이 들어요. И если человек болеет душевно, потом он болеет и физически. 육신과 마음을 떼놓을 수가 없어요, 사람은. Почему? Потому что душу и нашу физическую плоть нельзя разделить. 이 두 개가 하나예요. Это составляет одно целое. 그래서 한쪽이 무너지면 다른 한쪽도 무너져요. И, естественно, если пришла проблема в одно из составляющих, соответственно, проблема приходит и во вторую часть. 우리가 영혼을 가진 영적 존재가 맞다면 Если мы являемся духовным творением, 사람은 육신과 마음만 하나인 존재가 아니라 육신과 마음과 영혼이 하나인 존재인 거예요. человек состоит не только из души и плоти, он состоит еще из духа. И это есть одно целое. 그래서 사람이 죽을 때 뭐라 그러냐면 영혼이 떠나간다라고 말해요. И когда человек умирает, люди что говорят? Дух вышел из тела человека. 그러니까 우리가 살아있는 동안에는 육신과 마음과 영혼이 하나인 겁니다. Пока мы живем на этой земле, мы имеем единое целое дух, душа и плоть. 그러니까 우리가 하나님이 주시는 영적인 축복을 누린다는 것이 우리의 마음에도 축복이 되고 우리의 육신에도 축복이 된다는 거예요. Так как мы есть духовное творение, и если мы имеем духовное благословение, это благословение приходит и в нашу душу, и в нашу жизнь. 근데 우리는 공부도 열심히 하고 성공도 하려고 돈도 열심히 벌고 하고 Человек сегодня старается быть образованным, успешным и богатым. 사랑도 하고 행복하기도 원하는데 Желает быть любимым, желает быть счастливым, 여기에는 아예 관심이 없어요. но не имеет интереса к своему духовному состоянию. 저도 어렸을 때 부모님한테 자주 했던 말이 있어요. Когда я был маленький, я говорил родителям часто: 교회는 엄마나 가세요. «Мама, да вы ходите в церковь». 왜? 내가 볼 때는 전혀 가치가 없어 보였어요. Почему? Потому что, на мой взгляд, вот это духовное состояние не имело на тот момент для меня никакой ценности. 예수님을 믿는다는 거, 하나님을 믿는다는 거 진짜 가치 없어 보였어요. То, что человек верит в Иисуса, знает о том, что Иисус есть Христос, для меня было это таким бесценным. 가장 중요한 이유는 제가 영적 존재라는 사실을 전혀 몰랐었던 겁니다. Но самый важный момент это то, что я не знал, что я есть духовное творение. 여러분들이 영혼을 가진 영적 존재가 맞다면, 그리고 진짜 인생 축복받기 원한다면 이 영적인 사실을 잘 알아야 돼요. Если мы являемся духовным творением и хотим получать благословение, извините, мы должны знать об этом духовном состоянии. 그러니까 하나님은 처음부터 여러분들에게 하나님과 함께하는 영적인 축복 가운데에서 마음도 평안함을 누리고 육신도 축복을 누리도록 만드셨다는 거예요. Господь изначально сотворил человека духовным творением и дал ему мир и благословение во всем, и душевное, и плотское. 근데 성경은요, 우리에게 중대한 문제가 터졌다고 가르치십니다. Но Библия говорит, что человеку пришли серьезные проблемы. 하나님이 따먹지 말란 선악과를 따먹는 죄를 지었다 말씀하세요. Библия говорит, что человек согрешил, то есть он съел запретный плод от дерева добра и зла. 뭐 이 원죄가 무슨 내용인지 여러분들 잘 몰라도 상관없습니다. Например, даже если вы не знаете, что означает это слово «первородный грех». 우리가 집중해야 될 것은 이 원죄 때문에 우리에게 어떠한 문제가 오게 되었는지를 바로 아는 거예요. Но мы должны знать последствия вот этого первородного греха, который сегодня есть в нашей жизни. 성경은 이 원죄 문제 때문에 모든 사람들이 하나님과 단절되게 됐다라고 말씀하십니다. Библия говорит, что после того, как человек грехопал, он потерял связь с Богом. 여러분들 자석이 같은 극은 서로 바라보지 않잖아요. 그렇죠? Когда вот вы сидите, на стульчике, вы не смотрите друг против друга. 아닌가? 같은 극이 바라보는 건가? Или вы смотрите друг против друга. 같은 극이 바라봐요? 다른 극이 바라봐요? Как вы вот... 다른 극이 서로 바라보죠. 그렇죠? 그러니까 하나님과 죄는 서로 바라볼 수 없어요. 이렇게. Если сказать другими словами, это значит, что Бог и грех, они несовместимы. 자석의 같은 극처럼 하나님과 죄는
서로 함께 바라볼 수가 없어요. Ну, подобно тому, как вы когда сидите друг против друга, да, вы видите, а когда вы сидите параллельно друг с другом, вы не можете видеть себя. 성경은 사람들이 죄 가운데 빠지게 되었고 그 결과로 하나님 잃어버리게 됐다고 말씀하십니다. Библия говорит, что человек грехопал и после этого потерял связь с Богом. 하나님의 영광에서 멀어지게 됐다. Римлянам 3:23 говорится, что человек лишился славы Божьей. 그 영적 존재로서 하나님과 함께 해야 되는데 그 하나님을 잃어버리게 된 겁니다. Человек есть духовное творение, он должен быть вместе с Богом, но из-за греха потерял эту связь. 그리고 그때부터 눈에 보이지 않는 사단이라는 영적 존재에게 사로잡히게 됐다라고 가르치세요. И Библия говорит, именно с того времени человек стал находиться в плену сатаны, 죄를 짓는 자마다 마귀에게 속하였다. 이렇게 되어 있습니다. потому что сначала дьявол согрешил. 그러니까 여러분들 영적 존재인 여러분들에게 눈에 보이지 않게 중대한 문제가 와 있다는 겁니다, 지금. И значит, мы есть духовное творение, и есть духовные проблемы, которых не видно плотским взглядом. 그러면 이 사단이라고 하는 존재에게 사로잡히게 되었는데 성경은 이 사단에 대해서 뭐라고 가르치십니까? Человек стал находиться в плену сатаны. Но что же Библия говорит об этом сатане? 요한복음 8장 44절은 너희는 너희 마귀 아비에게서 났다 이렇게 말씀하세요. Иоанна 8:44 говорится, что ваш отец дьявол. 우리의 영적인 신분이 하나님과 함께하는 신분에서 사단에게 사로잡힌 신분으로 바뀌어진 것입니다. Это значит, что после грехопадения статус человека поменялся. Он от статуса чада Божьего стал находиться в плену сатаны, то есть он стал чадом сатаны. 요한복음 8장 44절에 보면 이 사단을 두고 거짓말장이 그다음에 살인자라고 되어 있어요. И Иоанна 8:44 говорится, что сатана это лжец и он убийца. 요한일서 3장 8절에는 이런 사단에게 우리가 속한 자가 되었다라고 가르치세요. 1 Иоанна 3:8 говорится, что вот человек, 1 Иоанна 3:8, человек находится в плену сатаны, то есть он водим этим сатаной. 그러니까 원하든 원치 않든 우리는 이 사단이라고 하는 존재 아래 있는 것입니다, 지금. Хотят люди того или нет, но они все находятся во власти этого сатаны. 요한복음 10장 10절은 이 사단을 두고 도적이라고 표현해 놓으셨어요. Иоанна 10:10 говорится, что сатана, он вор. 모든 것 빼앗고 죽이고 멸망시키는 존재라고 말씀하십니다. Это существо, которое пришло для того, чтобы украсть, убить и погубить. 계시록 12장 9절은 천하를 속이는 자라고 되어 있어요. Откровение 12:9 говорится, что он обольщает всю вселенную. 그러니까 이 사단이라고 하는 존재는 여러분들의 인생을 무너뜨리고 실패 가운데 빠지게 만들고 마음속에서부터 평안과 행복을 빼앗아가는 자인 겁니다. Сатана – это то существо, которое все у вас ворует. Ворует вашу жизнь, мир, покой, благословение. 저는요, 현장에서 전도하면서 귀신 들린 사람 많이 만나봤어요. Я на месте проповедования видел очень много людей, одержимых бесом. 우리 러시아 친구들 잘 알겠지만 우리 동네에 키 이렇게 커가지고 삐짝 말랐는데 늘 이상한 소리 하면서 다니는 사람 하나 있어요, 동네에. Наверное, вы знаете, что здесь у нас на Садоне есть такой русский парень, он очень высокого роста, здоровый, ходит по улице и что-то там себе бурчит. 제가 그 사람 만나서 대화해 본 적이 있어요. И я как-то с ним разговаривал. 자기 안에 뭐가 있대. И он говорит, что внутри него кто-то сидит. 나이도 젊고 멀쩡한데 일도 못하고 그냥 맨날 동네만 돌아다니고 있는 거예요. То есть, несмотря на то, что он молодой и здоровый, он нигде не работает, а просто вот так кружит по Садону. 그 사람은 한국말을 모르고 나는 러시아말을 모르니까 이 사람이 그 구글 번역기로 러시아말을 번역해서 저한테 보여주는 거예요. Как я не знаю русский, а он не знает корейский, мы общались через Google переводчик. 근데 내용이 뭐냐? 나를 좀 살려주세요. И что он говорил? Спасите меня. 내 안에 뭔가가 있어요. И говорил, что кто-то внутри него находится. 현장에 이런 사람들 가득 찼습니다. К сожалению,
в нашей жизни на месте действия очень много таких людей. 지난 목요일에는 어떤 아가씨를 만났어요. В прошлый четверг я встретился с одной женщиной, девушкой. 어렸을 때 엄마가 자살을 한 거예요. Когда она была ребенком, ее мама покончила жизнь самоубийством. 그때 너무 충격을 받아가지고 정신이 나가버렸어요. То есть и от стресса у нее нарушилась психика. 그래서 14살인가 정신병원에 들어간 거예요. 14 лет она попала в психиатрическую клинику 25년을 있었대요. и 정신병원에. пребывала там 25 лет. 지금 39, 40 됐는데 이제 퇴원한 거예요. Ей вот 40 лет, она выписалась с этой клиники. 그런데 우울증, 망상, 환청, 환상 대화가 안 돼요. Но с ней невозможно общаться. Почему? Потому что она видит потусторонний мир, бесов, какие-то там, скажем так, видения, иллюзии. 근데 대화가 안 되는데 이 사실들을 어떻게 알았냐? 그 아버지가 말해 주시더라고요. С ней невозможно говорить. Как я узнал об этом мне рассказал ее отец. 사람들은요, 마음의 행복과 평안함 다 잃어버린 채 살아가고 있습니다. Сегодня люди в миру все абсолютно живут без счастья, без мира и покоя. 영적 존재인 사람이요, 하나님 잃어버리고 사단에게 사로잡혀 버리게 됐어요. Почему? Потому что человек есть духовное творение. И- Он потерял связь с Богом и находится полностью во власти этого сатаны. 이 영적인 영향력이 여러분들의 마음과 생각도 무너뜨릴 수 있다는 겁니다. Это говорится о том, что этот сатана, он дает влияние и на нашу душу, и на нашу жизнь. То есть он все разрушает. 세상은 점점 발전하고 기술도 점점 발전하지만 사람들은요, 행복을 찾지 못하고 있어요. Сегодня мы живем в мир высоких инноваций, новых технологий, но в сердце людей нету счастья. 행복과 평안함 없이 살아갑니다. Живут, не имея мира и покоя. 약을 먹지 않으면 안 되는 인생 돼버렸어요. Живут жизнью, в которой уже невозможно жить без таблеток. 얼마 전에 한 38살 먹은 박사님 한 분이 우리 교회에 왔어요. Некоторое время назад в нашу церковь пришел профессор, ему 39 лет. 자기는 공부를 1등을 놓쳐본 적이 없대요. Он говорит, что он в учебе всегда был первым. 젊은 나이에 박사학위도 따고 Даже вот, несмотря на его молодой возраст, он стал профессором. LG에 입사했어요. Он работает в компании LG. 우리가 바라는 인생 아닙니까? То есть жизнь, которой мы бы хотели жить. 공부 잘하고 대기업에 입사해가지고 연봉도 많이 받고 Хорошо учились, были образованными, работали в хорошей компании, стали там профессором. 우리 한국 사람들 일평생의 소원이 집 사는 거거든요. 집. У корейцев есть желание одно, это желание всей жизни – купить квартиру. 근데 이분은 이미 오피스텔을 자기 명의로 샀어요. Но этот профессор имеет целый офис на свое имя. 근데 우리 교회 찾아왔어요. Но, несмотря на это, он пришел к нам в церковь 그러면서 저한테 도움을 요청하는 거예요. и просит у меня помощи. 왜냐? 다 가졌는데 마음이 무너져 버렸어요, 이 사람이. Несмотря на то, что он все имеет плотское, но его душа совершенно разрушена. 자기도 이유를 모르겠대요. Он говорит, я не понимаю причину. 너무 외롭고 공허해서 정신병원도 갔다 왔대요. До такой степени ему грустно и одиноко, вот это чувство, одиночества, что он пошел даже в клинику. 그래서 в 거기서 клинику. 약도 받아서 먹고. И там получил вот эти таблетки, стал их принимать. 이 사람이 복음 듣고 예수를 영접했습니다. Он услышал благую весть, пригласил в сердце Иисуса. 저희 교회 온 지 2달 됐는데 물어보니까 자기 요즘 너무 평안하대요. И вот приходит к нам в церковь уже 2 месяца. И я спросила у него, как вы себя чувствуете? Он говорит, мне очень спокойно. 영적 존재이기 때문에
우리가 어떤 영적 배경 속에 살아가느냐는 굉장히 중요합니다. Мы есть духовное творение, и очень важно знать, в каком духовном состоянии мы живем. 여러분들의 부모님이 여러분들을 늘 사랑한다 말해주시고 잘 챙겨주시잖아요. Ваши родители любят вас, они вам говорят, что любят, все для вас делают. 그런데 부모도 없이 혼자 살아가는 아이들 생각해 보세요. Но подумайте о детях, да, которые сироты, живут без родителей. 그런 환경이 사람들의 정서에 미치는 영향이 있다니까요. Вот и вот это вот влияет на жизнь человека. 그래서 영적 존재인 우리가 어떤 영적인 배경과 환경 속에 있느냐가 굉장히 중요하다는 겁니다. Я хочу еще раз подчеркнуть, очень важно, что мы есть духовное творение и в каком духовном состоянии мы находимся. 결국 하나님을 잃어버린 이 영적인 실패가 사람들의 마음과 생각을 무너뜨리고 있다고 말씀하세요. Человек потерял связь с Богом, и вот этот духовный мир разрушился, и это дает влияние на душу и на саму жизнь человека. 영적인 실패가 마음과 생각의 무너짐으로 연결되어지고 Вот это вот духовная потеря связи с Богом, она влияет на жизнь и на душу людей. 마음과 생각의 무너짐이 삶과 육신의 실패로도 오는 겁니다. Но не только это, так как разрушена душа и жизнь человека, также и разрушено и все остальное. 많은 사람들이 불행한 인생 살아가요. Многие люди живут в страхе, 실패 속에 살아갑니다. живут в поражении, 방황하며 살아갑니다. живут, блуждаем в этом мире, 술을 마시지 않으면 안 되는 인생, впали в алкоголь, 마약하지 않으면 안 되는 인생. находятся в наркомании. 여러분 어떤 바보가 이런 거 하면은 인생 망가진다는 거 모르겠어요. То есть, если на земле человек, который не знает, что алкоголь и наркомания разрушают полностью жизнь, 근데 이런 거 하지 않고는 견딜 수 없는 상태가 돼버린 거예요. но человек пришел в такое состояние, что уже не может жить без этого, без алкоголя, без наркомании. 많은 가정이 깨지고 있습니다. Сегодня очень много разрушается семей. 많은 사람들이 자살하는 시대입니다. Многие люди заканчивают жизнь самоубийством. 만족과 행복이 없는 거예요, 인생이요. Нету в жизни счастья, чувства удовлетворения. 그래서 영적 존재인 우리에게 하나님과 함께하는 것보다 더 중요한 건 없다는 겁니다. И нам, как духовным творениям, нет ничего важнее, чем быть вместе с Богом. 근데 사람들은 이 영적인 사실을 모르니까 답을 찾는데 오답을 찾는 거예요, 자꾸. Люди не знают этой духовной истины и все время ищут ответ. 아유, 공부 열심히 하고 Надо быть образованным, 착하게 살고 надо жить добрым человеком, 돈 많이 벌고 надо много зарабатывать денег, 멋진 남자 만나서 надо встретить хорошего мужчину или парня. 떡두꺼비 같은 아들 낳고 Нужно, значит, родить умного сына. 그렇게 사는 게 행복이지 뭐. И в этом, говорят, и есть счастье. 교회는 엄마나 가세요. Например, родителям говорят: ой, мама, вы-то ходите хоть в церковь. 영적인 사실을 알지 못하고 영적인 실패를 알지 못하니까 이게 내 인생의 답이라고 착각하고 살아가는 거예요. Человек не знает о том, что есть духовный мир, какая его реальность, и находит в этом ответ и думает, что это и есть жизнь человека. 이 모든 것은 좋은 것들 맞습니다. Конечно, это все хорошо, но 근데 문제는요, 저와 여러분들을 이 영적인 실패에서 구원하여 내서 하나님을 만나는 진리가 되지는 못해요. Но все это не является истиной. Вот эти все вещи, они не могут нам открыть путь ко встрече с Богом и дать нам спасение. 여러분 앞으로 공부도 열심히 하시고 착하게 사시고 돈도 많이 버시고 성공하십시오. Я желаю, чтобы в будущем вы были хорошими учениками, много зарабатывали денег, были счастливыми, успешными. 하지만 그것과는 별개로 하나님을 만나야 된다는 걸 기억하세요. Но помните о том, что независимо от этого, вам нужно встретиться с Богом. 또한 히브리서 9장 27절은 사람이 한 번 죽는 것은 정하여 놓였다 하시고 그 이후에 심판이 있다 말씀하십니다.
Евреям 9:27 говорится, что человеку однажды положено умереть, а потом суд Божий. 결국 누구나 한 번은 이 땅 떠나갑니다. Это значит, что все люди на этой земле однажды покинут этот мир, умрут. 하나님 앞에 심판받게 되는데 지옥은 누가 갑니까? И после этого предстанут на суд Божий. Так кто же идет в этот ад? 성경은 마태복음 25장 41절에 마귀와 그의 사자들, 그에 속한 모든 것들 지옥에 들어갈 것이다 В 말씀하세요. Евангелии от Матфея 5:44-41 говорится, что ад приготовлен для дьяволов и его приспешников. 성경은 우리가 죄 때문에 마귀에게 속한 자가 되었다라고 말씀하신다 Но 그랬잖아요. ведь Библия говорит, что человек грехопал и стал находиться в плену сатаны. 즉 이 영적인 실패의 문제를 해결하지 못한다면 우리의 끝은 지옥이 되는 겁니다. Если человек не решит вот эту духовную проблему, в итоге, несмотря на его условности, он пойдет в вечный ад. 그래서 이 영적인 실패의 문제를 해결하시고자 오신 이가 바로 예수님이시라는 거예요. Для того, чтобы решить вот эту духовную проблему, на эту землю пришел Иисус Христос. 가장 중요한 이 영적인 세 가지 문제를 해결하신 И 겁니다. Он решил три самые важные духовные проблемы 바로 십자가 위에서. на кресте. 십자가 위에서 보혈을 흘려주심으로. Он пролил свою кровь. 로마서 8장 1절에서 2절에 보니까 예수 안에 있는 자는 이제 정죄함이 없다 하십니다. Римлянам 8:1-2 говорится, что тот, кто во Иисусе Христе, уже не имеет осуждения. 즉 예수를 만날 때 우리가 죄에서 해방된다는 거죠. Это значит, что через веру в Иисуса мы получаем совершенную свободу от греха. 그래서 우리는 예수님을 참 제사장이라 부릅니다. И мы говорим, что Иисус есть истинный первосвященник. 또한 요한복음 14장 6절에 예수님이 길이요 진리요 생명이다 말씀하세요. Иоанна 14:6 говорится, что Иисус есть путь, истина и жизнь. 그래서 하나님을 잃어버린 우리에게 하나님 만나는 길이 되신다 И 말씀하십니다. мы, которые потеряли связь с Богом, Иисус есть истинный пророк, который открыл нам путь ко встрече с Богом. 그래서 예수님 참 선지자라 부릅니다. И мы говорим, что Иисус есть истинный пророк. 죄 때문에 마귀에게 속했다 말씀하세요. Человек находится во грехе и полностью подчинен сатане. 하지만 그 뒤에 아들이 오시는 것은 마귀가 하는 일 끝내기 위함이다 하십니다. 1 Иоанна 3:8 говорится, для сего-то и явился Сын Божий, чтобы разрушить дела сатаны. 그래서 사단을 이기신 참 왕이라고 부릅니다. И мы говорим, что Иисус есть истинный царь, который победил сатану. 제사장으로 선지자로 왕으로 오셔서 인생의 영적인 문제 세 가지를 끝내신 예수를 우리는 그리스도라고 부르는 겁니다. Мы говорим, что Иисус – это Христос, который есть истинный пророк, царь и священник, давший свободу от греха, от плена сатаны и открывший нам путь ко встрече с Богом. 그러니까 이 세 가지가 바로 예수님이 그리스도로서 하신 일이에요. И вот это и означает слово «Христос», то, что Он, придя в этот мир, сделал. 그래서 단순히 교회 다니는 게 아니라 예수를 만날 때 우리의 인생이 가장 중요한 영적인 실패에서 빠져나오는 겁니다. Поэтому мы не просто ходим в церковь, но в момент, когда мы принимаем сердце Иисуса Христа, мы получаем свободу от вот этих духовных проклятий и проблем. 가장 중요한 거 심판으로부터 지옥으로부터 해방되는 것입니다. Самое важное то, что мы получаем свободу от Божьего суда и от слова ад. 그래서 요한복음 5장 24절에 너희가 심판에 이르지 아니하고 영생에 이르게 될 것이다 말씀하세요. Иоанна 5:24 говорится, ибо вы не приходите на суд, но перешли от смерти в жизнь вечную. 여러분들 그냥 교회 열심히 다니라는 말 아닙니다. Я не говорю вам, чтобы вы просто усердно ходили в церковь. 사람이 영적 존재라는 걸 이해하고 우리가 영적 실패 가운데 던져졌다는 것을 발견하라는 겁니다. Я хочу, чтобы вы понимали, что мы есть духовное творение, и без Бога человек находится в духовной тьме и проклятии. 돈 벌고 잘 먹고 잘 사는 것도 중요하지만 하나님을 만나는 것 또한 우리에게 굉장히 중요한 문제라는 겁니다. Конечно, очень важно, живя в этом мире, иметь успех, зарабатывать деньги, учиться быть счастливым, но самое главное – это встреча с Богом. 그것 때문에 오신 이가 바로 예수님이라는 거죠. Именно поэтому Иисус пришел на эту землю. 오늘 예수님을 만남으로 우리가 하나님의 자녀 되어야 되겠습니다.
Сегодня нужно пригласить сердце Иисуса и стать чадом Божиим. 성경은요, 먼저 마음으로 이 사실을 믿어야 된다라고 말씀하세요. В Библии говорится, что нужно вначале это уверовать сердцем, 또한 두 번째로는 그것을 입으로 시인해야 된다라고 말씀하세요. и потом это исповедовать устами. 오늘 우리 집사님이 영적 기도문을 읽어주실 거예요. Мы сейчас примем сердце Иисуса. 그래서 이 자리에 계신 우리 귀한 모든 성도님들 오늘 예수님 마음속에 영접하시고 하나님의 자녀 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы сегодня мы приняли в сердце Иисуса и стали детьми Божьими. Закройте глаза и сложите руки перед собой. 자, 두 손 모으시고 두 눈을 감으시고 기도하실 때 함께 기도를 따라서 하셔야 됩니다. И нужно повторять вслух молитву принятия. 기도하겠습니다. Помолимся. Боже, Отец, я грешник. До сих пор я не знал, что Ты живой Бог. И пытался жить своими силами. Но сейчас я верю, что Ты послал Иисуса ради меня и спас меня по благодати искупления на кресте. Я открываю дверь своего сердца и принимаю Иисуса, моего Спасителя и моего Бога. Войди в мое сердце, спаси меня и веди меня вечно. Молюсь во имя Иисуса Христа. Аминь. 아멘. 축하드립니다. Я вас всех поздравляю 스파세니아 받으신 거 축하드립니다. за то, что вы получили спасение. 네. 아무튼 여러분들 예수 믿어야 될 이유를 바로 아는 거 굉장히 중요합니다. Очень важно знать причину, почему нужно верить в Иисуса. 앞으로 예배의 자리, 말씀 듣는 자리 절대 놓치지 마십시오. Не упустите вот это время служения, на котором звучит Слово Божие. 공부 열심히 해서 돈 많이 버는 것보다 한 100배는 중요해요. Во 100 раз, даже в 1000 крат важнее вот это знать духовную истину, чем получать образование и зарабатывать деньги. 응답 받으시길 예수님 이름으로 축원드립니다. Именем Иисуса благословляю, чтобы вы получали ответ. 제가 기도하고 마치겠습니다. Я помолюсь. 하나님 감사합니다. Господь, я благодарю Тебя. 예수를 마음에 영접하여 하나님 자녀 되게 하신 것 감사드립니다. Благодарим за то, что мы приняли в сердце Иисуса и стали детьми Божьими. 예수님을 만나고 예수님을 믿는 것이 영적 존재인 우리에게 얼마나 중요한지 잊지 않게 하옵소서. Помоги нам не забывать о том, что мы есть духовное творение и что очень важно верить в Иисуса. 예배 자리를 놓치지 않으며 말씀의 축복 누리게 하옵소서. Дай нам не упустить время служения и наполняй нас Словом Божьим. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 사랑과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 하나님의 자녀로 영적인 축복 누리기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает иметь духовное благословение, как дети Божьи, 그 가정, 후대, 학업, 산업 위에 над нашими семьями, над нашим бизнесом, местами работ, над местами учебы, 영원히 이제로부터 영원히 항상 함께 над 계실지어다. нашими потомками пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 네, 감사합니다. 마쳤습니다. 그러니까 친구